Привет. Значит, информация какая? Мне пришла посылка вот такой коробочки. Посылочка пришла из United States of America. Значит, штат Техас. Вот тут всякие американские надписи. Чикаго, Атланта, Даллас. Почтовая служба. Вот. Стоимость транспортировки $54 65 центов. Значит, что в этой посылке? Ну, для начала скажу, что я принимал участие в аукционе на eBay и приобрел ультразвуковой детектор утечки. Вакуум лик детектор. Приобрел его в состоянии БУ. Вот. Хочу сказать, что в принципе 15 октября у меня закончился аукцион. Через пару дней я произвел оплату. И 8 ноября посылка пришла в Тюмень. Я считаю, просто прелесть. Общая стоимость вместе с доставкой $160. Вот. Но, повторюсь, вещь БУ, и я принимал участие в аукционе. Значит, раскрою посылочку. В посылке лежит вот такая коробка. Акутрак, это, я так понимаю, название девайса. Вот. Сейчас возьму камеру и вам продемонстрирую. Коробочка такая, я бы сказал, кондовая, с защелочками. Все четко. Значит, ну и что внутри? Открываем, смотрим. Внутри лежит вот такой голубенький девайс. Еще к нему идет удлинитель такой с металлическим стержнем. Вот. Наушники COS с регулятором громкости. Упаковочка еще заводская, я так понимаю. Вот. Ну, это я уже купил крону к нему. В комплекте идет вся документация. Вот, кому интересно, можете поставить на стоп-кадр и посмотреть. Акутрак, модель VPE. Вот. Все, естественно, на английском. Вот. Сразу видно, что вот американский девайс, столько всяких бумажечек наложено. Вот, значит, сертификат TIF, то есть подтверждающий соответствие качеству европейским стандартам. Вот. Потом даже некая визиточка. Вот. Это что касается комплектации. Значит, для чего мне нужен этот девайс? Ultrasonic Leak Detector, то есть, по-русски говоря, ультразвуковой детектор утечки. Он нужен при работе с вакуумным мешком или с процессом вакуумной инфузии, то есть, в принципе, с процессами, где применяется вакуум. С помощью этого детектора я смогу диагностировать место, где происходит натекание воздуха в матрицу. И устранить это негерметичное место для того, чтобы обеспечить максимальную герметичность, значит, внутри мешка. Вот, в общем-то, основное назначение. Принцип работы у этого устройства следующий. С помощью точного и высокочувствительного, правильно, да, датчика
внутри расположенного детектор ловит утечку, которую ультразвуковой создает звук, издает на ультра волне, как бы ультраволны, которые уши наши не слышат. С помощью преобразователя этот звук усиливается и появляется индикация вот здесь светодиодная. И подводя, соответственно, детектор к этому месту, то есть, грубо представим, что вот этот периметр заклеен, скажем, герметизирующим жгутом, я провожу, соответственно, и проверяю, где есть утечка. Найдя ее, я, соответственно, это место герметизирую и проверяю дальше. То есть происходит усиление ультразвука до слышимого ушами нашими звука, который подается через наушники. Вот весь принцип работы. Только и всего. Что я достигаю этим устройством? Этим устройством я достигаю то, что у меня ламинат, который находится внутри матрицы, в него не попадает воздух, и, соответственно, на поверхности или внутри тела ламината нет воздушных пузырей. Это очень актуально при работе с карбоном. Вот. Поэтому очень полезная штука. У кого есть, кто работает с карбоном и мучается с воздушными пузырями, особенно с вакуумными технологиями, вы к этому придете. Рано или поздно, если вы хотите заниматься этим серьезно и долгосрочно, к этому устройству вы придете. Потому что без него очень тяжело найти место утечки, потому что мы не слышим своими ушами, где этот тончайший пищащий звук, просто чувствительности наших ушей не хватает. Это устройство, как, грубо говоря, усилитель этого звука и позволяет нам найти место. Устранив его, мы создаем оптимальное качество мешка, как бы оптимальный вакуум внутри мешка. Вот, в общем, очень сумбурно я все объяснил. Думаю, что, в принципе, как бы можете где-то почитать дополнительно, информацию найти. Не проблема, что собой представляет. Так что теперь вооружен новым девайсом и надеюсь, это позволит перейти на новую ступень качества изготовления карбоновых изделий. В ближайшее время я попробую продемонстрировать работу этого устройства в деле. Вот. Спасибо за внимание. Оставайтесь со мной. До встречи.